закрою глаза и уйду, как листок отлетает от ветки. Дни и ночь окончат свою череду. Безоглядно и, и так безответно. Уйду на совсем уйду, Расомкнулся несущий ток рода, И пока свет припричное люстра, Только вот невозможно уйти в никуда. Бывает в природе понятия кустов, да и не было ника. Может, и лучше я видно на слез, просто так раствориться туманно, не найти вековечный вопрос, только что вы без всяких обманов. Можно шутки шутить про чужую. И я самолично Я однажды закрою глаза и уйду На горе одинокой спичкой Кто-то шепчет на дрожи, а то не верит. И опять говорим, говорим, И уйдешь Он себе Приготовил Встречу Ты однажды Закроешь глаза И уйдешь Он себе Приготовил Встречу Потому что Ты тоже Вечен Поверь ты поверь

Юрій Кирилович Сіпко. Вчора відбулася чудова конференція Дніпропетровську. Церква в сучасній. В сучасному світі. в умовах війни, де немає миру. Я багато працював. Все життя в культурі. Я співав багато тисень про мене. Я співав пісню Київ з Москвою, як брат з строю. В той переяславі, дві статури стоять, написано. Навіки разом. Але цей мир відмир говорить, то не мій мир, прийдіть до мене я свій мир. Може, яка дожа сьогодні ще мені запам'яталася, Юрій Кирило сказав таке, сьогодні багато, хто виходить десь в якусь подорож, з дому виходять мирські люди, удачі тобі, удачі, удачі. Він сказав, в покаянні немає неудачі. Люди можуть сказати одне, а неудача така спіткала, чи нас християн, хто сказав наші діди, превратилися в побілі. співати. запутался в грехе, Как молодежность и чуткости в земле. Зачем духовно умирать? Давайте лучше воскресать Для обновления душевной красоты. Зачем духовно лучше воскресать для обновления душевной красоты, чтобы исправить кривизну, сменить порог на белизну, чтобы украшением нам скромно всем было. Как мать Могло б нас нежно обнимать Зачем духовно нам в пороках умирать? Великодушие, как мать Могло б нас нежно обнимать Зачем духовно нам в пороках умирать? Откройте сердце для добра Теща, скорбные сердца, Пусть милосердие проявится в тишине. Зачем нам зависть порог? Зачем зла гордости поток? Откройте тайные клопы не души. Зачем нам зависть? Зачем зла гордости поток? Откройте тайны кладовые души, Чтоб сердце солнца ясный луч Рассвел сумрак мрачных туч, Мог вот засиять нам светом правды на пути. Зачем нам спорить? Давай вражда, да во мир Христа, Откройте тайные клопотыне души, Зачем нам споры и вражда? Да вот царица, мир Христа, Откройте тайные, клопотыне души, Поймите люди. На земле, что столько горести на земле, что все страдания от гордости души, от неумения любить, от нежелания простить, но лишь любовь любить, От нежелания простить Большую любовью все нам можно победить.